Друзья, всем привет! С вами Ильдар Мухаметов. Сегодня обзор сборочного цеха именно трактора Кировец К701 из Оренбургской области, села Аксенкино, от Василия Михайловича, который отправил к нам на ремонт. Вот, сегодня видео такое, скажу, печальное. Вот, случилась одна маленькая проблемка. Видео досмотрите до конца, друзья. И давайте начнем смотреть. Перейдем в сборочный цех. Друзья, все, мы повесили облицовку на него, все подготовили, электрику провели. Новые баки, гамазовские ресиверы, коробка после капремонта. В общем, друзья, вы это все видели, это я все вам снимал, показывал в прошлом обзоре. Вот, у нас как раз оставался вопрос с кабиной, с электрикой. Электрику все подсоединили, руль все установили, сиденье установили, друзья. Вот, начали запускать, и тут у нас проблема возникла. В движке что-то застучало. Вот, сейчас снимаем, разбираем. Кстати, вот такой вот у нас плохой случай возник. Чего-то не то, чего-то не то. Главное, чтобы коленвал не сломался. Коленвал 6-й ремонт. Вот дворники установили. Вы же как раз не видели, в прошлом видео не было. А так все остальное, в принципе-то вы видели, друзья. Вот сейчас вот пытаемся снять движок, посмотреть, в чем проблема. Опа! В чем проблема? Пришлось облицовку опять все это дело снять. Вот она. Капот у него. Все это висит, лежит. Вот они. Фары, новая оптика. Чего вот ему не понравилось, не знаю. Такая вот досада. Наверное, бывает это все, друзья. Будем смотреть, собственно. Вот такой вот коробки обзор. Печальный опыт получился у нас. Я думал, все, заведем. Еще сказал Василий Михайлович, все, трактор готовый. По идее он работал, двигатель, мы его обкатывали. Литров 50 солярки сжег. Не знаю, что произошло, неизвестно. Ладно, посмотрим, друзья.